Что не заходит? Будька, ты что? Загораешь? Переловочка. Переловочка. Пошел курицам дать поесть. Пообедать. Всем привет. Идем смотреть мою чучелу. Как смотреть? Жечь. Планировал я ее в обед. Время обед. 1 марта. Всех с весной. На улице что-то у нас ветер сегодня. Такой приличный ветер. Я решил немного обождать. Может, стихнет. Чучело на месте. Никуда не делось. Пойдем к курям. Попозже стихнет ветер. Сожгем. Не стихнет, все равно сожгу. Как без этого? Надо сжечь. Опа. Куры. Че, гульнете маленько? Гульнете? Так, водичку надо налить. Оп. Так, у меня тут груши лежат. Груши для куриц. Для куриц. А пока я вам дам сейчас перловочки ваши любимые. Раз в неделю. Берем. Клюйте. Так, капкан стоит. Никто в него не залазит. Да? Крысятина не хочет в капкан лезть. Килограммчик перловки. А курицу стали в другом месте нестись. Так, что я хотел-то еще? Я же хотел, записал на листочке, как некоторые умные люди говорят, надо записывать, то в голове все не уместится. Так, что, где, кто, куда, когда. Так, было у меня недавно видео, я задавал вопрос о ролике про... Я задавал вопрос в ролике про обед, в каких войсках я служил. Да, были варианты небольшие. Стройбат, ВДВ и танкист. Правильный ответ — танкист. Я служил механиком-водителем в танке Т-72. Старенький танк. Т-62 еще были при мне. Сейчас уже этого нет. Сейчас уже всякие 90-е, 80-е. Арматы всякие, ну ладно. Правильный ответ дал канал «Домашняя ферма» City Rabbit. Хороший канал, заходите к ним в гости на чай. Тысячник. Занимаются кроликами. Вкусно готовят. Они из Ростова. Живут в Ростове. Живут высоко на горе. Все, говорят, видно, даже реку Волгу. Вот такой замечательный канал. Домашняя ферма City Rabbit. Так что заходите, гости к ним. Чужая, а ты что прибежала? А? Чужая, что надо? Ты к курицам в гости, может, пошла? Или хочешь крыс половить? А? Ну-ка, говори. Крыс будешь ловить? Я тебя на ночь оставлю. Ты же чужая, тебе можно? Будешь? Не хочешь? Я тебя и спрашивать не буду, закину и все. Главное, курей моих не сожри. Чужая. Ты
чё, кучка? Купается одна в песочке. Остальные жрут. Жрут все, не нажрутся. А? Голодяги. Ну ладно. Вечером по-любому. Сейчас будет чучело. А пока всем пока.